С вами Пафар. Дискотека, дискотека, диска Ребята, всем привет. Сегодня у меня на канале один подписчик. Но ну, это уже было Но... Помните, ту ролик там я говорил, что у меня три. На меня три. У меня три подписчика. Это было три пирайля. Да вот -то я. Ребята, знаешь, что сегодня день пропора? Я в кроссовках. Ну, мои кроссовки. Эх, почему я снял на кадр? Кто пихать надо в кадр? Ну и вангай, конечно, что пихать, но, но пихал. Курс но... начинала. И сегодня я ношу вот этот браслет, который я купил. Да. Я думаю, что вы что вы мне хотите спасать, вы не знаете, как в комментарии, где я и... сейчас живу. Чернитя. Нет. Нет, я живу вы сейчас в Сакирянах. В пятницу я уезжаю в Чернивти. Так вы, моя улица, я вам скажу потом. Так вы в Сакирянах, то я приеду на Талиту и можем встретиться или что? Не, ну можем жить, когда мне будет 12, там 20. или так. Якщо ви ха, у мене є дві новини. да. Я, ну, я вже ну, сказав, що я їду в Чернівці, да. Я там буду знімати теж, тоже. Я буду в хаті знімати в комп. Я не знаю. Що. Ну, ребят, я вам хочу сказати. Може я поїду в Болгарію. Ставте лайки. Я їду в Болгарію, і там є аквапарк. Я, я там тату да, скажи, чтобы я меня снимал. Два. И три, ребята, вы знали, что там есть интернет. Я могу сидеть возле интернета играть в планшет и это снимать. Геометри Даш! На тоже играю. Прикольная игра. Игрушка. Мне ему пришел, это мой друг. Он мне прошел до пятого, пятый уровень, шестый, э, он на 88%. И, а я только два уровня прошел, один, первый и второй. Теперь я сейчас стараюсь третий пройти. Ну что ж, ребята, это был коротенький ролик, я вам хотел все рассказать. Ну, ребят, ну и я вам еще скажу, у меня есть очень много дел, я могу читать. Читать, я могу очень много читать, чтобы я поехала в Болгарию. Болга... Болгарию. Ребят, может, когда я вырасту, я поеду, буду снимать покемон Покемонго, Покемон. Но, честно, я хочу снимать Покемонго. Может, я найду игру эту? Только... Может, в пятницу мне заставить карточку на память. У меня просто год 20. Помогло. Может, я не хочу сейчас пытать, но ну, я покажу маме, папе, таты, маме. Ну что ж, ребят, мы сейчас заканчиваем на под конец. Подождите. При... И мы пришли сюда в момент, чтобы вы увидели панончик. Смотрите. Панончик. Дивись в камеру. В камеру дивись. на его детей. Он багато дітей, если не было, ничего не видно, значит, смотрите на вот эту девочку. Это бургунка. Він может завтра, может послезавтра, может даже завтра я снимлю. тосик, дивиться в камеру. Это тосик, это хлопчик. Это хлопчик, бургунчик. А под конец мы ставим серебряку. И мы вновь уже ребят. Значит, всем бай-бай.